Я так люблю ее улыбку и вкус на шмотке. Я изучил все ее родинки на коже. Мы гуляем под дождем, и мокрый зонтик скрывает нас от прохожих. Но я негодяй, она не знает, у меня есть другая, не менее красива и стройна, возможно, больше. Я разрываюсь, как листок, с нежными стихами, ведь мне нужны они обе. Половинка моя левая, половинка моя правая. Не ссорьтесь понапрасну, ведь вы обе прекрасны. Половинка моя верхняя, половинка моя нижняя. Как себя не поделю, обе половинки люблю. Да, вот так могла бы прозвучать песня «Половинка моя» в исполнении Ромео, но мы решили, что в таком виде она слишком напоминает оригинал Дмитрия Маликова, и сделали что-то более средневековое. И вот таких замечательных демочек у меня набралось некое количество за время работы над проектом Original Meme 13 карт. И вот так они лежат в своей папочке и грустят. Поэтому, дорогие друзья, подписывайтесь, а я их буду потихонечку доставать, показывать, рассказывать, какие там аккорды и как их зажимать.